кожу человека специалисты называют зеркалом здоровья всего организма. Опытный специалист может поставить диагноз, даже не делая предварительных анализов. Цвет лица, морщинки, раздражение и высыпание – это сигналы, оповещающие нас о неполадках в организме. Однако, что необходимо знать? Только часть кожных проблем связана с заболеваниями внутренних органов и наследственной предрасположенностью. Основная причина в неправильном уходе за кожей лица и тела. Именно загрязненность окружающей среды накладывает отпечаток на наш внешний вид в прямом значении этого слова. Целый день мы работаем, передвигаемся по городу, в общем ведем активный образ жизни. Основная часть нашего тела прикрыта одеждой. Оголенными по сути остаются лицо и руки. Руки мы моем несколько раз в день. А что же с лицом? Ведь это еще к тому же та область человеческого тела, в которой от природы заложено самое большое количество сальных и потовых желез. Представляете, какую смесь из пыли, грязи, пота и жира мы приносим к вечеру на своем лице домой. И далеко не всем людям достаточно просто умыться теплой водой с мылом, чтобы полностью очистить лицо. Очень важное значение для поддержания в норме всех функций кожи придается правильному подбору комплекса косметологических процедур. Ведь так же, как и каждый отдельный организм представляет собой индивидуум, так же и кожа у каждого человека имеет свои индивидуальные особенности, которые необходимо учитывать. Например, при угревых высыпаниях нельзя проводить ручную чистку и микродермообразию. Это может привести к распространению угревой сыпи. И наоборот, показаны ультразвуковая чистка, фонофорез и ионофорез с лекарственными средствами, дарсонвализация. При демодекозе и куперозе нельзя распаривать лицо, а показаны микротоки и криомассаж лица. В нашей клинике применяется современное оборудование для проведения ультразвуковой чистки лица, ультразвукового фонофореза, микродермабразии кожи, микротоковой терапии, фотоэпиляции, фотоомоложения, фотолечение пигментных пятен, сосудистых звездочек, угревой сыпи, дарсонвализация, ионофорез, криотерапия, электрохирургия и мезотерапия. Задачей специалистов клиники Скулаб Плюс является не навредить пациенту. С этой целью в медицинском центре работают только опытные врачи-дерматокосметологи, которые помогут и подскажут, какие процедуры необходимы именно для вас, с учетом вашего типа кожи, проблемы, возраста и времени года, а также порекомендуют косметику, которая поможет добиться желаемого результата. Мы не пропагандируем никакую конкретно косметическую линию, а берем только самое лучшее из различных известных производителей Франции, Испании, Израиля, так как известно, что каждая компания преуспевает в чем-то одном, либо это очищение, либо увлажнение, либо питание, либо лифтинг. Подробнее о всех аппаратных и неаппаратных методах, применяемых в медицинском центре Эскула Плюс, читайте на сайте страницы дерматокосметолога.